Да хватишь воздействие говядика. А ну знаешь, что там и там я брала его, чтобы я его на пол упала. Сдела. Нравится, да? Да. Он ну сейчас будет заниматься ей. Вот, чем надо ребенку заниматься. Да, Степочка, вот так надо играть, а не в телефоне сидеть. Мы сейчас погуляем, придем и пусть он здесь копается. Да. И все. Так у тебя не попадает снег туда? А? Сапоги, снег не попадает? А? Снег не попадает в сапоги? А. Я думаю, уже здесь играть, а мы пойдем. Хочешь поиграть здесь, потом к Игорю пойдешь? А? Хочешь здесь поиграть? Ну, чтобы он не ушел вслед за нами, понимаешь? Ты не уйдешь же за нами. Что? Давай мы с Таней пойдем, сходим в магазин, а ты здесь поиграй, поваляйся, вон там снегу везде. А потом к Игорю иди, ладно? Ну, когда он придёт? А с Ну, с нами сейчас не пойдем. нельзя за дом ходить. За дом нельзя ходить. Зря сказали, пойдёт. Знаешь, почему туда нельзя ходить? Ну, короче, не ходи туда, ладно? Там опасно, туда нельзя ходить, даже взрослым. Там озеро. Оно замерзшее. Да? Ты его вот сходи сама с ним, покажи, чтобы он это видел. Степа, сколько ты лопат! Ты же можешь лопатами орудовать! Смотри! В городе не найдешь такое, да, в городской-то. В, в центре Москвы не найдешь такое. Я, я не думаю, пыль. что. Нет, я думаю, небезопасно отсюда лететь. Тут может быть какая-нибудь палка из снега торчать. Вот торчат палки. Ну и не, там же неизвестно, что на грибле под этот. Поэтому уберем вот эти опасные лопаты. Уау. Вот этот штырь надо убрать. Уха! Ну что, нравится? Ой, это получил для меня. Что, мы пошли тогда, все, а ты здесь, да, побудешь? У -у -у. Да. Потом к Игорю иди. Ух ты! Слушай, Степ, такое ощущение, что тебе снег попадает туда в штаны, нет? Да, попадает. Подожди. Стоп, ну-ка, сюда. Песня. Давай. Эту песенку мою пускай поет. Стой, стой, это не слышно. Да, Эту песенку мою пускай поет. Эту песенку мою Погромче. пускай поют. Пусть идет по свету, я дарю вам песню эту, эту песенку по пять минут. Пять минут. Пять минут, год часов раздастся вскоре. Пять минут, пять минут, помиритесь все, кто в ссоре. Пять минут, пять минут, разобраться если строго. Даже пять минут у сделать очень много. Пять минут, пять минут. Вот часов разов раз, померите светосоре. На часах уже 12 без пяти. Новый год уже, наверное, в пути. К нам учтится полный ход, и Скоро скажем. Но С Нового года на часах 12 без пяти. Новый год он ждет у самого порога. Пять минут. Пять... Пробегу их осталось так немного. Не милый друг поспеши за 10 минут не надо сколько не скажи не скажи не откладывай я год. милый друг поспеши это... не скажи не скажи не скажи Молодец. Не откладывая на год. Молодец. Все, пойдем. Молодец, Степа. Молодец. Помнил, да? Да. Спасибо, Степа. Пойдем, Степа. Сейчас ваш поезд. Сейчас у вас поезд придет. Ой. Итак, мы провожаем гостей. Провожаем Степу с Катей. Привет! Все домой, Степа. Маши, всем привет, скажи. Домой все едем, да? Коточки мои, домой поехали. Все. Ну, пока, мама. Давай, сиди. пока. Пока, Степочка. Я к вам приеду в гости. Только игру, пока привет! Ладно.